Привет! Меня зовут Лябин Валерий. Это канал «В путь-дорогу». Я нахожусь в Стамбуле и сегодняшний день посвящаю мечетям. Мы осмотрим Малую Софию, Айя Софию, Голубую мечеть и Сулейманию. О каждой мечети будет отдельное видео, просто для того, чтобы не перегружать вас лишней информацией. Смотрите их все 4 по очереди. Ну что ж, в путь-дорогу. Все они очень близко. Это наш самый любимый человек, который управляет гостиницей. Брат, это хорошо, брат. Да. Он помогает нам всегда и во всем. Малая София расположена по адресу улица Кючук, Айя София, 13. И с любой точки на этой улице храм прекрасно просматривается. Малая София, она впереди. Раньше Византию называлась церковью Сергия и Вакха. Это два римских легионера, одни из первых в Риме, исповедующие православие. За это оба были убиты. Один был запорот до смерти, а второго обезглавили. Даже магазинчики, примыкающие к Малой Софии, носят ее название. В каждой мечети принято разуваться. Поэтому проверьте перед посещением мечети целостность своих носков. Была сооружена в конце 20-х годов 6-го столетия. Этот, один из древнейших храмов Константинополя и Стамбула, внешне выглядит как уменьшенная копия Софийского собора. Сегодня эта православная когда-то церковь является мечетью, которая называется Малая Айя София. Этот храм, сооруженный вблизи бывшего дома Юстициана, правителя, который построил оба этих здания, был очень почитаемым и Юстицианом императором, и его женой Феодорой. Свидетельство тому нанесенные на капители их инициалы. Когда-то этот храм был богато украшен мрамором, золотом и мозаикой. Но в период иконоборчества сами же православные это великолепие уничтожили. В интерьере храма сохранились стихи древнего поэта, воспевающие Юстициана и Феодору. Церковь Сергия и Вакха была сооружена рядом с вытянутым в виде базилики храмом Петра и Павла и составляла с ним единый ансамбль, при котором существовал мужской монастырь. Храм Петра и Павла до наших времен не сохранился. Храм Малая София увенчан куполом, опирающимся на 4 опоры, между которыми размещено множество мраморных колонн. Колонны на верхнем 18 штук и на нижнем ярусе 16 штук чередуются между собой по цвету: зелено-мраморные и красно-мраморные. Над внутренним нижним ярусом колонн идет как раз тот стих, восхваляющий Юстициана с Феодорой. Внутреннее пространство Малой Софии тоже очень напоминает Софийский храм. После превращения Константинополя в Истамбул данный храм какое-то время еще существовал как христианский, но затем он, как и Софийский собор, были преобразованы в мечети. Эта церковь была построена теми же строителями, кто строил Большую Софию. Это не были архитекторы, это были просто ученые-инженеры, которые на этой Малой Софии тренировались для того, чтобы построить большую. Какие-то решения отрабатывали здесь, архитектурные и инженерные, устройство купола, установка колонн. Это тренировка перед тем, как построить Большую Софию. Например, как у нас в Нижнем Новгороде французский архитектор Монферран сделал Староярмарочный собор прежде, чем построить Исаакиевский в Питере. Та же самая схема. Очень благостная атмосфера в этой церкви-мечети. Остатки мозаики были забелены. В конце 18 столетия перед храмом появился фонтан и минарет. Сам храм, страдающий от землетрясений, периодически ремонтировался. Сегодня проблемой сохранности данного храма обеспокоена даже ЮНЕСКО. Поблизости от него проходит железная дорога, и это негативно влияет на состояние древнего сооружения. Ну что ж, резюмируя посещение Малой Софии, рекомендую всем. Место
место очень благостное. Мне здесь очень понравилось. И архитектура впечатляет. И очень приветливый хозяин этой мечети. Я уж не знаю, он священник или нет, но в любом случае, смотрящий за мечетью, человек очень душевный и даже включает русский аудиогид. Малая София, зеленая галочка. Всем пока! Меня зовут Лябин Валерий. Увидимся в моих новых видео.